Эфир абхазского телевидения продолжается. Вы смотрите информационный выпуск Амшипшара. Здравствуйте. Сегодня в программе. В теплой доверительной атмосфере Рауль Хаджимба встретился с участниками Всемирного фестиваля молодежи и студентов в Сочи. Отстрелялись на отлично. Завершились командно-штабные мобилизационные учения Министерства обороны. Как справиться с мраморным клопом? Общественная палата подключилась к обсуждению. В теплой доверительной атмосфере прошла накануне в Сочи встреча президента Абхазии Рауля Хаджимба с участниками 19-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов. На встречу с президентом пришли члены делегации Абхазии и дружественных нам стран России, Южной Осетии, Никарагуа и Приднестровья. О чем спрашивали Рауля Хаджимба молодые люди, расскажет Нала Кове. Встреча президента Абхазии Рауля Хаджимба с представителями молодежных организаций Приднестровской Молдавской Республики, Южной Осетии, различных регионов Российской Федерации, Италии и Никарагуа, участвующих во Всемирном фестивале молодежи и студентов, прошла на очень теплой и позитивной волне. Молодежь была очень активна. Молодые люди интересовались положением дел в республике, тем, как Абхазия развивается, выстраивает отношения с другими государствами мира, чем живет сегодня наша страна. Все зависит от нас самих. Как мы сами у себя внутри выстроим свою жизнь, какая будет экономика, какие будут внутренние политические процессы внутри нашей страны, как мы будем соотноситься со всем остальным миром. Мы очень хотим этих отношений, и мы понимаем, что с нами в одночасье все не будет выстроено. Но в то же время наша активность нацелена на то, чтобы было понимание того, что такое Абхазия, кто такие абхазцы, кто такой абхазский народ. И я не сомневаюсь, что этот процесс будет позитивным. Помимо вопросов было очень много теплых пожеланий и благодарности за открытую встречу. Было видно, что молодежь братских республик ценит отношения, которые складывались между нашими народами веками, и при этом смотрит в будущее. У меня нет вопросов, я просто хотела поблагодарить за то, что оказываете всяческую поддержку нашим соотечественникам из Сирии, за то, что открываете для них двери Абхазии, принимаете их радушно и делаете все возможное, чтобы они чувствовали себя в Абхазии как дома. Спасибо вам от лица всего молодежного крыла Дагахасы. Представительница Италии поблагодарила за приглашение на встречу с президентом. Девушка также сказала, что между нашими странами много общего, и ей хотелось бы, чтобы про Абхазию написали в одной из местных итальянских газет. Для этого она попросила Рауля Хаджимба написать небольшое письмо с теплыми пожеланиями, а сама передала президенту памятный сувенир. С этим маленьким подарком хочу пожелать Абхазии мира и процветания и через этот подарок рассказать уже у себя на родине о этой маленькой республике. Всем, кому смогу. В данном случае она просто добавляет, что я представляю пока что саму себя. И просто добавлю, она вчера второй фразой извинилась за то, что Италия нас еще не признала. Для мира и дружбы между народами. Спасибо. Руководитель делегации из Приднестровской Молдавской Республики передал наилучшие пожелания от президента ПМР Вадима Красносельского и сказал о том, что молодежь республики поддерживает курс, выбранный абхазским народом. И тут не обошлось без подарков. Уважаемый Рауль Жумкович, меня зовут Алексей Цуркан. Я руководитель делегации Приднестровской Молдавской Республики. В первую очередь позвольте поблагодарить вас за предоставленную возможность провести вот такую совместную открытую встречу. Вы правильно абсолютно сказали, у нас мирный труд, созидательный. В этом мы похожи. Еще мы похожи в том, что мы любим волю, любим свободу выбора. К рабству привыкнуть нельзя. Мы за независимость, за признание. Помимо пожеланий и сувениров, представители молодежи дружественных нам стран выступали с инициативой более тесного взаимодействия с абхазской молодежью на различных площадках, что не может не радовать. Добрый день, Ашкотова Алина, член молодежного парламента Кабардино-Балкарской республики, молодежного парламента при Государственной Думе. И я со своей должности заместителя председателя по международным делам хотела бы не столько вопрос задать, сколько сделать небольшое такое предложение, да,
Мы сейчас активно стараемся сотрудничать с молодежными структурами, парламентами, советами всех возможных существующих стран. И мы были бы безумно благодарны, да, от лица и Государственной Думы молодежного парламента, и от нашего регионального лица, чтобы вот предоставилась возможность именно плотного сотрудничества и совместной работы непосредственно именно с вашей молодежью, с вашими молодежными структурами, студенческими объединениями, советами, всем тем, с чем мы можем как-то сотрудничать. Была также озвучена идея создания в Абхазии молодежного летнего лагеря или форума, на который могли бы съезжаться представители братских народов Кавказа с целью сохранения и развития наших традиционных ценностей и культур, которые так схожи. Несомненно, вот то, что касается нынешнего положения дел, у нас очень активная работа проводится со всеми руководителями Северного Кавказа. Мы встречаемся с людьми, которые связаны тесно с Абхазией, люди, которые воевали рядом с нами. И, конечно, мы открыто говорим о необходимости усиления работы по линии молодежи. Что касается лагерей, добро пожаловать. Я готов, как руководитель этого государства, участвовать в создании условий для того, чтобы вы активно общались. Для нас это очень важно. Представители далекой латиноамериканской страны, признавшей независимость Абхазии, Никарагуа, также передали большой привет от своих соотечественников и президента и вручили Раулю Хаджимба подарок. Встреча Рауля Хаджимба с участниками Всемирного 19-го фестиваля молодежи и студентов прошла на волне позитива, юмора и доброжелательности. Молодежи выпал редкий шанс пообщаться с главой абхазского государства, с чем они, собственно, и воспользовались. По завершении встречи ребята подходили пожать руку президенту и сфотографироваться на память. На Алакове, Роберт Лобия, Беслан Джинджоля, Абхазское телевидение. Расширенную версию встречи президента смотрите в нашей программе сегодня. Президент Рауль Хаджимба провел совещание с представителями правоохранительных структур республики. Об этом сообщается на официальном сайте президента Республики Абхазия. Глава государства подчеркнул, что ответственность за соблюдение правопорядка в стране лежит на правоохранительных органах. Поэтому, прежде всего, сами сотрудники силовых структур должны быть образцом исполнения законодательства. В частности, Рауль Хаджимба отметил важность соблюдения правоохранителями правил дорожного движения, усиление контроля за использованием спецсигналов на машинах и служебных номеров МВД. Кроме того, президент поручил проверить сотрудников госструктур на предмет употребления наркотических веществ. Рауль Хаджимба подчеркнул, что такие проверки должны проводиться во всех ведомствах в присутствии сотрудников СКБ, МВД и под контролем администрации президента, а также не допускать ношения оружия сотрудниками правоохранительных структур в нерабочее время. Рауль Хаджимба принял чемпиона мира по вольной борьбе среди юношей Инара Кетти и его наставника Дзуку Беня. Президент поздравил Инара Кетти с победой на чемпионате мира по вольной борьбе среди юношей, проходившей в Греции. Президент выразил благодарность наставнику спортсмена Дзуке Беня за воспитание и подготовку уже не одного поколения борцов. Кроме того, Рауль Хаджимба отметил, что государство будет оказывать возможную поддержку молодым спортсменам. На полигоне Цабал боевыми стрельбами завершились командно-штабные мобилизационные учения, которые проходили в Ачамчирском районе в течение 3 дней. За ходом учения наблюдали вице-президент Виталий Габня и министр обороны Мираб Кишмаря. Репортаж Ирины Аршба. Согласно плану, утвержденному Министерством обороны Абхазии, такого рода учения проводятся 2 раза в год. В командно-штабных мобилизационных учениях, помимо 1-й резервной стрелковой бригады Ачамчирского района, принимали участие Ачамчирский мотострелковый батальон, военно-воздушные силы и артиллерийская группа. Учения проходили на базе районного военного комиссариата. Их цель – повышение навыков офицеров военного комиссариата, управления и штаба полка резерва в планировании, организации и выполнении организационных мероприятий. Учения способствуют повышению мобилизационной готовности военных комиссариатов, штабов резервных частей к выполнению мобилизации. Учения по существу – это есть экзамен для Министерства обороны. И отрадно, что в год нам удается их проводить до 10-12 раз по существу раз в месяц, где можно проследить индивидуальную подготовку каждого бойца в отдельности, его знания, умения, навыки, а самое главное – взаимодействие
офицерского состава, взаимодействия рода войск. С утра резервисты собрались в пункте сбора, где им раздали оружие. Затем стрельбой по мишеням резервисты восстанавливали навыки стрельбы. По легенде учений, со стороны гор на наши позиции неожиданно наступает враг. По тревоге в воздух поднимаются боевые самолеты, которые первыми наносят огневой удар. Затем подключается установка «Град», которая наносит удары по скоплению вражеской техники и живой силы. Несмотря на прилагаемые усилия, врагу удается пробиться вглубь территории. Наступает очередь вертолетов. Здесь же и артиллеристы, которые обстреливают врага со всех сторон. Завершается операция «Высадка десанта». Наступает решающая фаза сражения. Боевой вертолет садится на возвышенности, чтобы убедиться в том, что враг полностью разбит. Командно-штабные мобилизационные учения завершены. Всех участников поблагодарил министр обороны Мираб Кишмария. Вы те командиры, которые прошли огонь и воду. Спасибо, что вы есть. Спасибо, что вы действительно преданно относитесь к этим учениям. И всегда находите время, чтобы поучаствовать, повысить свои навыки. На вас смотрит та молодежь, которая сегодня действительно растет и будет на вас равняться. По словам руководителя учений, замминистра обороны Владимира Ануа, командно-штабные мобилизационные учения прошли на хорошем уровне. Отличившиеся резервисты были награждены медалью оборонного ведомства 25 лет Министерству обороны и почетными грамотами. Ирина Аршба, Даур Инавшева, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. 20 октября свой профессиональный праздник отмечают статисты всего мира. В нашей стране этот день не праздничный, несмотря на то, что структура существует уже четверть века. А между тем статистика – это все о стране в цифрах. О том, как работает госстатистика Абхазии, в специальном репортаже программы. Эта наука не терпит приблизительности. В ней найдется точный ответ на любой вопрос. 20 октября свой профессиональный праздник отмечают статисты всего мира. В нашей стране этот день не праздничный, несмотря на то, что структура существует уже почти четверть века. Их деятельность началась в 1994 году. Сейчас в этой сфере трудится 46 человек. Их работа – цифры. Они наблюдают, констатируют, складывают и анализируют. Благодаря таким данным мы можем взглянуть на жизнь страны и даже на самих себя со стороны. Кто он среднестатистический житель маленькой страны и как ему живется на прожиточный минимум? Все эти вопросы мы адресовали специалистам управления, а заодно попытались узнать, что же это за работа такая – статистика. Прежде всего, статистика – источник наиболее объективной информации о базовых экономических параметрах любой страны. Результаты труда десятка специалистов в самой разной области лежат в основе базовых управленческих решений, долгосрочных прогнозов, масштабных программ и проектов развития. Сбор и обработка статинформации сегодня это высокотехнологичный труд с применением самых современных информационных технологий. Над цифрами и параметрами трудятся первоклассные специалисты, среди которых десятки экономистов самого высокого профиля. В 1994 году, это, можно сказать, официальный год рождения абхазской статистики, абхазской государственной статистики. Возрождение ее началось в недрах Министерства экономики Абхазии. Потом выяснилось, что необходимо ее отдельно выделить из этой структуры. И вот с 1994 года Управление государственной статистики она была отдельной структурой, подразделением Кабинета министров. В 1994 же году был издан закон о статистической деятельности. Можно сказать, что принятие этого закона явилось и вехой создания абхазской государственной статистики. Статистические данные необходимы для эффективного развития прежде всего экономики. Сколько и чего произвели, заработали и потратили. Обо всем этом знают в статистике. Они не просто собирают информацию, но и переводят сухие цифры на понятный живой язык.
Специальный репортаж Низфы Аршба смотрите сразу после новостей. В этом году орехи не имеют спроса на рынке. Цена за килограмм всего 60 рублей и даже меньше. Причина тому – плохое качество продукта. Больше половины урожая ореха в этом году уничтожено мраморным клопом. Для сельчан это проблема глобальная. Ведь для многих из них именно орех является основным источником дохода. Сария Смор продолжит тему. Обычно в такое время урожай орехов уже собран, но сегодня продать его смогли лишь единицы. К тому же многим пришлось нанимать рабочих для сбора урожая за отдельную плату. Амбары и подвалы переполнены орехом. Многие отказываются продавать его по низкой цене, а у других и вовсе не берут орех из-за его плохого качества. В Министерстве сельского хозяйства всеми силами стараются помочь крестьянам. Чтобы уничтожить вредителей и спасти хоть часть урожая, был приобретен необходимый инвентарь и химические вещества. Это не только орех. Очень большие потери у нас и по другим сельхозкультурам. Это и хурма. Борьбу мы, конечно, ведем, насколько возможно, наших сил хватает. Приобретены были препараты, которые были розданы в районы управления сельского хозяйства. Управление уже на местах в своих районах, уже и с частными лицами, там общественный сектор, где это нужно было применяли. На рынке желающих сдавать орех по 60 рублей практически нет. Другие вынуждены сдавать и по такой цене. С большими проблемами сталкиваются и те, кто принимает орех. Ведь в этом году продукт не востребован за пределами страны. Оптовики скупают орех, сами его чистят и только потом продают. Но и такой способ большой прибыли не приносит. Никакую культуру мы регулировать никак не можем. Никак не можем. Потому что на рынке продает частник, производитель, крестьянин продает. Смотрит, насколько продукция востребована, имеет спрос, вот это определяет уже сам рынок. Но какие-то влияния со стороны, допустим, Минсельхоза на рыночные отношения мы просто не имеем. Таможенная пошлина, она 10 рублей за килограмм и 15 рублей за очищенный орех. Производители хоть и терпят убытки, но не отчаиваются. Говорят, еще есть надежда, что цена на орех поднимется. Сария Смыр, Астамур Гожба, Саида Гухава, Абхазское телевидение. О методах борьбы с мраморным клопом говорили и в Общественной палате Абхазии, где прошло расширенное заседание с участием представителей Минсельхоза, Государственной инспекции по карантину растений и экологов. Предлагались различные методы борьбы с вредителем. Какие именно, расскажет Али Катрапш. В ходе встречи речь в частности шла о мраморном клопе, вредителе плодовых и субтропических культур. Сложившаяся ситуация без сомнения вызывает беспокойство у всего нашего общества. В последнее время немало мер предпринято по борьбе с вредителем, но пока не найден наиболее эффективный метод, который нанесет наименьший вред экологии. По словам начальника Государственной инспекции Абхазии по карантину растений Аркадия Джинджа, основной способ уничтожения клопов механический. В жилищных условиях они появляются, их много, массовое скопление. Это просто механический способ собирать. Или же вот в укромных местах, где они скапливаются, нужно вот эти картонные ящики положить светошью. Они собираются, и потом их вынести и сжечь. Ну, другого варианта, просто альтернативы сегодня нет. Участники дискуссии высказывали различные мнения по поводу борьбы с мраморным клопом. Одни считают, что нужно раздать населению ядохимикаты, чтобы каждый самостоятельно уничтожал вредных насекомых. Другие же настаивают на том, что раз это чрезвычайная ситуация, то и действовать нужно чрезвычайно. Например, создать механизированный отряд защиты растений. Когда будет механизированный отряд защиты растений заниматься, и у них будет именно техника передвижная, это будет мощнейшее продвижение в этой области, чтобы уничтожить его. Если мы хотим частично косметическим ремонтом, каждый попросим, колхозники, товарищи, сельские жители, давайте каждый сколько сможет уничтожить, там вату положить, они придут сами, а потом их задушите. Это не борьба. Борьба, чтобы создать государственный орган, который занимается, и средства для его создания.
По словам специалистов, в Европе распространены около 20 видов насекомых, опасных для плодовых и культурных растений. В Абхазии 7 видов, и среди них мраморный клоп. В основном вредитель охватил Галский, Ачимчирский и Гулрыбский районы и потихоньку двигается в западную часть страны. Около 70% орехов фундука уничтожено мраморными клопами. Есть угрозы и цитрусовым насаждениям. Министерство сельского хозяйства ведет активную химическую борьбу с мраморными клопами. Была задействована авиация, была задействована техника МТС района и так далее. То, что можно было возможно. И то, что мы получили вот через международные организации, начиная от очков, защиты, там, формы, комбинезонов, моторного масла, вот этих всех, все, что было нами получено, мы все раздали в районы. Районы раздавали, уже работали и работают вплотную с населением. И сегодня мы продолжаем эту работу. Сегодня мы ждем, вот в районе 15 часов должна прийти машина, опять тоже с пестицидами, то есть ядохимикатом. Мы на сегодняшний день хотим максимально хотя бы еще цитрусы как-то спасти. Мраморные клопы в Абхазии появились 4 года назад. Эти паразиты могут нанести большой урон сельскому хозяйству и сельхозпродукции. На сегодняшний день не существует четких методов борьбы с ними без ущерба окружающей среде. Алика Трапш, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. А сейчас информация о погоде. По сообщениям синоптиков, в выходные дни в Абхазии ожидается небольшая облачность без осадков. В воскресенье ближе к вечеру возможен дождь. Температура воздуха ночью плюс 10-12, днем плюс 20-22, температура морской воды 18 градусов. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго. До скорой встречи в эфире.